Всем хай-хай. Девочки, всем привет. Да, в общем, мы встретились наконец с Ангелиной. Я у нее дома, мы сейчас будем хрустеть. Начнем мы с сметаны. Давай. Это очень вкусно. Немного поскрипывает. Халву пробовать, дагестанскую. Та же халва. Дальше будем хрустеть молочный пробовать. Мокрый мел красный снимем из альпани. У Ангелины Астана, это еще когда я ей дарила, а у меня мока башкирская. Астана. Заканчивать. Я хочу еще янтарное похрустеть, потому что я ее обожаю. Не так, просто посижу. Сальпания, мел красный и заканчиваем.